В городе Гагра ведутся ремонтные работы на объекте водоснабжения. Ремонт осуществляется на 2 водопроводных резервуарах объемом 2000 и 4000 кубических метров. О ходе работ главе государства доложил начальник УКС Демир Гамисони. На текущий момент проводятся работы по капитальному ремонту насосных станций и резервуаров для увеличения дебита питьевой воды водоснабжения Гагры. Уже полностью заменили кровлю, привели в порядок фасады и сам резервуар. Отбили всю плитку, которая уже отваливалась просто от времени. Расчистили полностью территорию. Сейчас у нас задача состоит в следующем. Все 6 резервуаров и насосных станций, которые есть на территории города Гагра, их нужно будет привести в порядок. На текущий момент у нас 4 подающих станции и 2, которые подают уже воду в город. 4 перекачивающих, которые с резервуара перекачивают в резервуары, и 2 резервуара, которые подают в город. Президент подчеркнул, что такой режим, когда вода подается всего по часу утром и вечером, является далеко не комфортным для жителей, и особенно тяжело приходится людям, проживающим в высотных домах. Если мы сейчас восстановим, доведем до логического конца работы, которые были начаты еще тогда, то мы можем увеличить время подачи. Это несколько часов, часа 3-4 утром и часа 3-4 вечером. То есть это более-менее решит во многом проблем. Здесь надо будет еще параллельно в ходе нашего обсуждения обсудить по поводу соединения этих насосных станций, дебита воды, помимо тех работ, которые сейчас проводятся. И нам не нужны конкретные сроки окончания этих работ и подачи, задействовать, когда мы сможем эти станции. До конца текущего года мы полностью их приведем в порядок и полностью обследуем оборудование, все, которое есть там. Потому что на 2 или 3 насосных просто были обрублены провода, и в каком состоянии сейчас находятся насосы, их нужно будет обслужить, привести в порядок. По полному окончанию мы планируем это сделать до летнего сезона, потому что прекрасно отдаем себе отчет, что это самый такой горячий период в части водоснабжения города. Поэтому ориентир будет у нас до начала июня, чтобы все работы были завершены. Демир Ильич, я прошу ни себя не подвести, ни меня не подвести. Затем Бадрагунба проинспектировал ход работ на 12-м километре трассы. Ремонтные работы охватывают 15 запланированных участков трассы Псоу-Ингур и осуществляются в рамках инвестиционной программы. Демир Гамисони отметил, что основная цель работ – обеспечение безопасности движения на данном участке путем устройства буронабивных свай и укрепления оползневых зон подпорными стенами. Один из 15 участков, который ремонтируется у нас в рамках инвестиционной программы. Мероприятие было запланировано еще в 2020 году. 4 участка аварийных уже отремонтированы. Из 15? Из 15. В этом году планируется, этот уже фактически завершен, остается только асфальтобетонное покрытие. И еще один участок планируем выполнить в течение этого года, до конца года завершить. Значит, мероприятие представляет собой устройство буронабивных свай. Мы заглубляемся в скальный грунт, делаем подпорную стену и засыпаем все это, обратную засыпку делаем балластом. Понятно. На момент обследования участки находились настолько в аварийном состоянии, что часть полотна она просто висела на воздухе. Президент подчеркнул важность этой магистрали для связи с Россией и отметил, что необходимо максимально ускорить ремонтные работы. Учитывая важность этой магистрали, это фактически артерия дорожная, единственная, которая соединяет нас с соседним государством. Значимость этой дороги однозначно, поэтому надо, конечно, максимально ускорить. Глава государства осмотрел и ход ремонтных работ на подстанции в селе Алахадзе Гагарского района. Данная подстанция является одной из наиболее крупных в районе. И ее функционирование имеет стратегическое значение в энергообеспечении. По словам начальника УКС, до проведения ремонтных работ мощность подстанции составляла 20 мегаватт. После осуществления капитального ремонта трансформаторная мощность станции будет увеличена. 2 по 10 стояло. 10 стояло, сейчас будет 2 по 40. Первый уже установили это в рамках первого этапа. Второй у нас будет устанавливаться. В последней поездке Министерства экономического развития мы согласовали приобретение второго трансформатора. И будем
До конца года будем заключать договор на поставку. На текущий момент первый этап уже практически завершен, остались небольшие мелочи. Президент поставил перед руководством РУП «Черноморэнерго» задачу решить вопрос с освещением центральной трассы. Глава государства подчеркнул, что это крайне важно для обеспечения безопасности дорожного движения. По поводу освещения на центральной автодороге. Да, мы дефектные акции сделали, перенаправили на Министерство энергетики. Да. Какое количество участков вообще сегодня у нас проблем? Около 60 километров надо поменять провод СИП на 35. И выход с каждой подстанции. Там около 31 штуки, а подстанции 10 на 4. Бадрагунба проинспектировал ход ремонтных работ и в Цандрыпшской школе. Это здание ранее было незаконно приватизировано. Благодаря усилиям администрации Гагарского района оно было возвращено в государственную собственность. Глава государства подчеркнул важность данного решения. Крыша была поменена уже, когда мы пришли. Окна мы поставили, и вот начали работы. Уже были перегородки, даже переделывалось под гостиницу. Ну, вообще, откровенно говоря, это правильное, справедливое решение забрать этот объект государству. Изначально здесь была школа, и из нее делать гостиницу, но это, я не знаю, кому такой бред в голову пришел. Но это правильное решение руководства района, тем более с учетом того, что у нас не хватает школ для учащихся в Цандрыпше. Давайте вы посмотрите по возможностям на следующий год, сколько вы сможете профинансировать. И какую-то часть мы тоже поможем осуществить финансирование, чтобы быстрее ввести его в эксплуатацию. Ремонтные работы осуществляются за счет средств Гагарского района. Президент отметил, что государство окажет финансовую помощь, чтобы ускорить ремонтные работы и открытие школы, после чего в Цандрыпше впервые появится абхазская школа, рассчитанная на 600 детей. Заместитель главы администрации поселка Артур Джопо сообщил президенту о нехватке детских садов. Там глобальных вопросов нет, есть там некие вопросы были там, но мы их исправляем своими силами, как стараемся. Ну, здесь один детский сад также, один детский сад, а вообще нецелесообразно один корпус отдать под садик. Ну, подумаем. Подумайте. Потому что очень нуждается, здесь район в этом, не хватает. Здесь район растет, места. И потребность есть в Гаграх, как бы мы вот сейчас вот запустим, введем с Нового года в эксплуатацию сад, и там на какой-то период мы снимем этот вопрос. Здесь тоже подумаем. Ну, откровенно говоря, для столовой это большое здание. Если рационально его использовать, может и под детский сад его попробовать. Затем глава государства проинспектировал выполнение работы по ремонту кровли во второй средней школе имени Даура Ахба в селе Куланырхуан. По поручению президента Управление капитального строительства провело замену кровли на площади 1600 квадратных метров. В школе 6 классов, где обучаются 18 учеников. Арцеве лараил шот ирту хорыз зиги краско макяду мрызиги даре харцой класски бырти классуца а вот бас кучукчал класс Все пакет ялтызги хучика нацхрау ойги дару яу карги ялшо анцап ачкунцуги хурцу джибасту карахот але класски абсубус класс и хохяхгот. Далее глава государства осмотрел оползневой участок главной дороги в селе, где проживает более 300 дворов. Было отмечено, что дорога находится под угрозой полного разрушения. Президент поручил УКС изучить ситуацию и представить предложение по ремонту дорожного полотна. Бадрагунба посетил и среднюю школу села Абгархук Гудаутского района, где ознакомился с ходом ремонтных работ. По поручению главы государства Управление капитального строительства производит замену кровли общей площадью 1900 квадратных метров. Из них уже заменено 1400. Начальник УКС Демир Гамисони сообщил, что работы будут завершены в течение недели. Плюс в ближайшее время планируется выполнить замену части окон на фасадной части здания и боковой. И помимо прочего, значит, еще будет делаться силами людей, которые пожертвовали, значит, брусчатку и
людей, которые собираются выполнить работы. Также будет сделана площадка перед школой, будет выложена брусчатка. Глава государства обратил внимание начальника УКС на наличие грибка на стенах в некоторых кабинетах. Здесь вы наблюдали кабинеты, которые полностью заплесневели. Надо будет по ним тоже принять решение, привести в порядок, чтобы, не дай бог, дети не заболели никаким. Здесь с подрядной организацией, которая выполняет ремонтные работы по кровле, мы переговорили, они за счет средств прибыли как раз делают этот. Отлично. Президент сообщил педагогическому коллективу, что на следующей неделе школа получит новый школьный автобус. Шазина Ханагова, Фатима Гергия, Саида Гухава, Абхазское телевидение.